Когда я иду на съемки, я всегда с собой беру много аксессуаров, реквизиты, соответственно, возрасту. Например, вот такой будильничек я всегда беру с собой на съемки. Мне стало мало, я купила еще вот такой будильник. Он покрупнее, и я решила, что нужно что-то еще, потому что свой репертуар аксессуаров я постоянно дополняю, расширяю, мне хочется чего-то нового, так как есть классы, которые фотографируются у меня каждый год, поэтому хочется что-то новое. И мне хотелось какой-то еще будильник, другой, либо другого цвета, либо другого размера, чтобы это было интересно на фотографиях. Та-дам! И у меня появился вот такой малыш. Этого малыша я ждала несколько месяцев, потому что его не было в наличии. И вот сейчас я его получила. Он яркий, он крупный, и очень здорово он будет смотреться на контрасте, особенно если это дети, допустим, первый класс, они еще маленькие, и в руках будет вот такой огромный будильник, это будет смотреться здорово. Поэтому вот у меня такая будильниковая матрешка. Как вы думаете, зайдет детям такой размер?